Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Возлюбленные братья и сестры, на этой седмице Святая Православная Церковь празднует Сретение Господа нашего Иисуса Христа. В положенное время по закону иудейскому Святая Дева Богородица Мария и праведный муж Иосиф Обручник – Принесли младенца, Бога младенца Христа, в храм для представления Господа. И этим самым по-человечески исполнился закон, по которому каждый истинный иудей должен быть представлен перед Господом и этим самым быть сопричастником избранного пред Богом народа. Возле храма Бога Младенца Христа встретил праведный Симеон Богоприимец, как дальнейшим дальнейшем чествует его Святая Церковь. Был он муж праведен и вмещал в себе благодать Пресвятого Духа. И обещано было ему, что не увидит он смерти, пока своими глазами не увидит Богу младенца, воплотившегося Христа и спасения Израиля. Когда он принял на руки Бога младенца Христа, пророчествовал он его причистой Матери Богородице, что и ей самой оружие пройдет душу, и что видит он своими глазами спасение Израиля, и пришел, и пришел Бог-Младенец на восстание и нападение многих, и у многих будет о нем прирекание. Самой же Богородице пройдет сердце, оружие и душу ее, ибо будет она видеть своими очами святую и праведную безгрешную жизнь воплотившегося Господа, и видеть Его честные страдания и смерть крестную. Также, возлюбленные братья и сестры, возле этого храма видим мы еще одного сопричастника сведи... сведений пришествия и боговоплощения Бога Младенца. При храме находилась пророчица Анна, которая была вдовицей лет 84-х, и которая непрестанно трудилась и молилась при храме, исполняя все нужды храма, помогая с верою, молитвою и постом в служении пред Господом. И здесь мы видим великую благочестие тайну. При Рождестве Господа нашего Иисуса Христа были волхвы и пастухи. Сейчас же, когда был Богомладенец принесен в сретение пред Господем, видим мы мудреца книжного Симеона и простую труженицу вдовицу. И здесь мы можем лицезреть, что пред Господем нет ни великого, ни малого, ни престижного, ни низкого, Ибо и книжная мудрость, и благочестивое познание законов природы, и святая простота, и твердое исполнение своего доброго долга, все добродетели сходятся у ясли и Богу младенца. И что когда человеческое сердце с верою и открытостью приходит к Богу, нет ни великого, ни малого, но все являются сопричастниками великой духовной радости и пира Господня в благодати Пресвятого Духа. Аминь.